Вуди и его друзья в фильме «Волшебная палочка Вуди». Режиссер Пол Смит. Художники Вёрджил Росс, Эл Коу, Том Бирн, Джо Вотт. Автор сценария Дел Хейл, композитор Уолтер Грин. Продюсер Уолтер Ланц. Давным-давно, в рыцарские времена, множество доблестных воинов бродили по бескрайним просторам в поисках каких-нибудь подвигов. Одним из этих доблестных рыцарей был сэр Вуди. Тот, кому удастся победить заклятие колдуньи, превратить лилового дракона снова в моего сына, получит от меня 2-недельный отпуск в Акапулько. Ух ты! Я всегда мечтал поехать в Акапулько. Дидим-дадам-дудим-дадам. Эй, странствующий менестрель, ты случайно не знаешь, где я могу найти лилового дракона? Я расскажу тебе, рыцарь, далеко отсюда, в страшной пещере, живет ужасный лиловый дракон, но не тревожь его, не то он встанет и дохнет огнем, и ты останешься без перьев и вообще без всего. Фу, ты задаешь простой вопрос, а он целый спектакль устраивает. Должно быть это тут. Эй, дракон! Подожди меня здесь, трусливая лошадь! Эй, ты дракон! Эй, кто залил меня водой? Кто погасил мое пламя? Так, ты хочешь сказать, что ты и есть этот жуткий лютый лиловый дракон? Видишь ли, на самом деле я не дракон, я сын короля. Злая колдунья превратила меня в дракона. Ух ты! Вот это история! Сэр Вуди отыщет колдунью, похитит волшебную палочку, превратит дракона в королевского сына и получит награду. Вот так. О, думаешь, у тебя получится? Вот мы и на месте. Попробуем на чистоту. Черт! Ну что тебе надо? Добрый день, прекрасная колдунья. Вы не могли бы одолжить мне свою волшебную палочку на пару минут? Ты что, спятил? Убирайся прочь, не то я превращу тебя в ящерицу. Что еще? Слушай, я же велела тебя убирать. О, интересно. Я что-то не припомню, чтобы я превращал его в ящерицу. Ну да ладно. Наверное, я слишком много работаю. Надо отнести похлебку для бабуси. Это поможет ей от прострела? Надо прибавить паучьих ножек. Вкуснятина! Надо не забыть палочку. Поехали! Вон она летит. Моя шляпа! Кто-то стащил мою шляпу! Уже темнеет, я ничего не вижу. Ага, палочка у меня. Маленький пронырливый красноперый. Все равно у него ничего не получится без волшебных слов. Эй, красавица, подожди минутку. Меня кто-то преследует. Ну и времена. Симпатичной девушке уже и не прогуляться. Прошу прощения, не могли бы вы открыть мне волшебное слово? Ты что, смеешься? Да ни за что на свете! Да, держу пари, что ты сама не знаешь волшебного слова. Неужели? Это Хампердинг. Задание выполнено. Я раздобыл палочку, мне известно волшебное слово. Ты готов? Готов? Всегда готов. Хампердинг. Я туфель не ношу и денег не держу. На штанах моих дыра. Хиппи я гип-гип, ура! Ты это дело брось. Пошли к королю. Ваше Величество, я возвращаю вам вашего сына. Сынок! Здорово, папаня! Я дитя цветов и трав. У меня не слабый нрав. На лице густая борода. Работать не буду никогда. Хватит! О нет, мой сын стал хиппи. Подойдите ко мне, сэр Вуди. Слушаюсь, Хампердинг. Ого!
Господи. А вот и ваша награда. Билет в Акапулько. Прошу вас, ваш лимонад. Благодарю вас. Конец.